Дорогой Господь, благослови нас сейчас, Боже, во имя Иисуса Христа, дабы мы, Господи Боже, получили сегодня хлеб, Боже, от Тебя, вот этот духовный хлеб, который дал бы нам возможность жить, размышлять, Господи, и питаться от Слова Твоего во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Дорогие, сегодня хочу говорить на одну очень интересную тему, то есть эта тема как бы такая, знаете, можно сказать, продолжение того, о чем мы сейчас говорили. Но дальше больше я скажу об этом. Давайте откроем вместе с вами книгу Петра, 1 Петра, 3 глава. Прочитаем с 8 стиха. 1 Петра, 3 глава, с 8 стиха. Написано, я немножко в таком в ускоренном режиме, в том, если что-то кому-то интересно будет, вы включите у нас в Ютубе, там можно и скорость поменьше сделать и послушать. Наконец, написано, наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренно мудры. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Кстати, вот интересно, да? Можно услышать такое даже в церкви. И зло увидеть, да, и ругательство. Но смотрите, напротив, не воздавайте, да, но напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Аминь. Вы любите благословение? Не все? Кто-то не любит. Все любите. Да, и вот смотрите, интересно. Петр, он дает наставление церкви о братских отношениях, да, то есть там он назидал выше, если читать, назидал о том, что как вот жене, мужу, да, и здесь он говорит о братских отношениях, показывая верующим, что наше призвание, дорогие, смотрите, наше призвание благословлять, чтобы самим жить, дальше написано, в благословении. То есть я помню, как я с одним братом мы разговаривали, он говорит, то есть, ну там, про дьявола, да, что дьявола надо погонять, так, поругать его прям надо. А я говорю, а не надо его ругать. Почему? Потому что, говорю, в нашей природе нет состояния ругать. Понимаете, да, то есть наша природа, она природа царя, то есть благословлять. Если Бог не искушается злом, мы должны быть такими. Нам нужно стремиться. То есть, если тебе сказали плохое, зло, да, не воздавай злом. Почему? Наоборот, благословляй. Но дьявол же плохой. Плохой. Но ругать не надо. Понимаете? Он говорит, даже ангел сказал ему, да запретит тебе Господь. То есть, зачем ругать? Господь разберется. Поэтому мы не воздаем, мы благословляем. То есть мы даже, интересно, смотрите, мы воздаем. То есть ты как, тебя вроде там оскорбили, а ты такой, ну сейчас я тебе воздам, воздам тебе, да? Но ты воздаешь добром, благословляешь. Итак, слово благословение мы часто проговариваем в своих молитвах, да? Слышим всяких разных свидетельствах, читаем в Библии. Нам вообще нравится, по сути, слово благословение, то есть и вообще благословение, когда Бог особенно нас благословляет. Кому нравится, когда вас Бог благословляет? Аллилуйя! Мы все говорим, аллилуйя, жив Господь. Да? Слава Богу, каждый день бы так. И по сути, действительно, мы нуждаемся в благословении ежедневно. Смотрите, просыпаешься, когда что-то просишь Бога, да, то есть в молитве, благослови день, там, брата, сестру, родных, там, то есть ты просишь об этом ежедневно, можно сказать. Благословляем браки. Вот я вот сразу думаю, вот как я благословляю, да, как вот служитель церкви. Конечно, я благословляю там, кто ко мне подойдет, там, что-то надо, там, что-то там дома, а еще как? А еще я как священник. Я могу благословить брак. А еще и как священник могу благословлять детей, которых приводят, да, сюда к Богу. То есть можем, как церковь, мы благословлять проекты какие-то, да? То есть мы молимся за что-то, там социальные проекты мы делаем, мы просим благодати Божией, чтобы Господь нас вел, сопутствовал. Вот, то есть по сути нуждаемся в нем ежедневно. Так вот, сегодня хочу с вами поговорить вот на эту тему благословения. Я не скажу сейчас, что я типа как бы создал какое-то учение, там что-то, потому что тема благословения, она такая, знаете,
Если вы начнете погружаться в нее, она вот в разные сферы может уходить, благословения Божьего, да. Я вот как бы для себя определился, что я сегодня хочу сказать, то есть что же такое вот это благословение, как его понять. Потому что когда ты начинаешь разговаривать с человеком, и ты задаешь вопрос, что же такое благословение, ну человек начинает как-то, ну это, наверное, вот это, как бы это вот то, и по сути как бы мы даже не можем сформулировать ясно понимание благословения. Так вот, я хочу сегодня немножко об этом сказать, что такое благословение, как к нему относиться и как можно благословлять. Окей? Пойдет? Вот. Ну, интересные темы вам будут такие. Вот. И давайте начнем. Что же это такое благословение? Так, благословение. Сразу скажу, слово очень многозначное. То есть, и если вы залезете в какие-то определяющие какие-то там словари, да, то, по сути, как бы вы, наверное, всего сразу попадете на то, что все словари в основном говорят, что это воздавание благодарения и хвалы Богу. То есть это благословение. То есть, ну, конечно же, есть такое еще определение, что можно желать доброго или совершать что-то доброе другому человеку, а также одобрение чего-либо. Это примерно, как, знаете, родители, одобряя выбор ребенка, то есть в браке, да, они говорят, благословляем. Слышали, да, такое? Что родители принимают вот такое вот участие. И вот, по сути, все это так, оно как бы сегодня и есть, и выглядит. Но я вот, прежде чем мы дальше пойдем, я бы хотел сказать, вот, что, смотрите, и нам вот важно это понять, что благословение, дорогие, благословение без Бога – это не благословение. Если мы убираем, да, Бога из благословения, то это уже просто обычное пожелание, то есть хорошее пожелание, нехорошее пожелание, да. Но вот в Боге есть две вещи, которые без Бога, они как бы, ну как бы и смысла не особо имеют, да. Это проклятие и благословение. Это два процесса Божьих, которые работают, потому что Бог сказал. Как закон сеяния и жатва. Человек, он просто выбирает путь, например, проклятие, да? Выбрал путь, что такое проклятие? Безбожная жизнь. Человек выбирает жизнь без Бога, все, он живет по программе проклят. Если человек выбирает Бога, он живет по программе благословен. Это так Бог усмотрел, то есть это не я решал. Поэтому, смотрите, источник всякого благословения является Бог. Является Бог. И поэтому уже в книге «Бытие», создавая мир и человека, Бог благословлял это все, потому что видел, что созданное им было хорошо. Было хорошо. Но вот давайте вот, к примеру, я сейчас открою книгу «Бытие». «Бытие», 1 глава, 22 стих. Написано: «Сотворил Бог рыб», да, в общем, птицу сотворил, и написано, и благословил их Бог, говоря, плодитесь и размножайтесь, да. Потом мы видим, что сотворил он человека по образу своему, это 27 стих, да, и благословил опять их, написано, и сказал, плодитесь и размножайтесь. То есть уже в первой главе Бытия, то есть мы видим, что Бог благословляет то, что создал, потому что это все хорошо. И самое интересное, знаете, что почему Бог благословляет все это? Потому что благословение, оно всегда в большинстве своем связано с людьми. То есть что-то сделано для людей. И, естественно, Бог благословляет, то есть чтобы это благословение было обращено для людей и было выражением всегда, смотрите, благословение выражает любовь Божию по отношению к нам. Если я говорю, я благословен, по сути я заявляю, я возлюблен Богом, потому что Бог обо мне заботится, Бог дает мне все нужное для жизни и благочестия, Бог ведет, Бог побеждает, то есть Бог рядом, то есть это все олицетворение любви Божией, то есть благословение для меня. То, что Слово сегодня Божие я в руках имею, это благословение Божье для меня, потому что Слово, оно сегодня, вот смотрите, вера от слышания, да, слышание от Слова Божьего. Бог дал нам Слово Божие. Почему? Потому что возлюбил нас. Прежде дал Слово.
Потом его любовь, то есть оно взращивает, да, людей. Потом любовь явилась в том, что явился сам Господь Иисус Христос в этот мир. То есть и Бог по любви своей, Он прикладывает нам для того, чтобы мы все-таки как бы были отождествлены больше с Ним. И дальше я об этом еще буду больше говорить, как нам отождествиться с Ним. Так вот, Бог свое благословение проявляет в различных дарованиях. Если мы читаем Библию, да? Смотрите, в Ветхом Завете мы видим, что когда Бог благословляет людей, мы видим, то есть вот из Бытия уже, что это говорит о том, что потомство появляется у людей, да, растет, то есть семья растет, благословение, как еще проявляется, земли появлялись, да, урожай хороший, скот возрастал. Помните Иакова, как благословил скот просто у него? Ну и написано про всех вот благословенных мужей в Библии раньше, что у них было всего в изобилии. И скот, и зерно, и семья, и все, в общем. Так вот, еще какие-то блага и защита от врагов. То есть это все в Ветхом Завете. В Новом Завете, смотрите, какое мы видим первое благословение в Новом Завете. И оно, наверное, самое важное из всего, потому что, в принципе, уж в Ветхом Завете все о благословении сказано. В Новом Завете мы видим, что Иисус стал благословением для нас. Иисус, то есть для каждого верующего в Него стал вот этим благословением. Вот смотрите, Павел говорит, Ефесянам 1 глава, 3 стих, написано: «Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах». То есть все духовные благословения, которые есть, они сегодня работают и есть в твоей жизни во Христе Иисусе. Ты благословен. Дорогой, ты благословен. Если ты можешь сказать: да где я, что я, вот мне бы как бы и где-нибудь что-нибудь Бог бы дал, ты благословен сегодня уже. Ты сегодня можешь говорить свои обстоятельства, побеждать врага, совершать какие-то духовные вещи. То есть, почему? Ты благословенный. Уже сегодня, то есть, ты это все имеешь. Смотрите, Петр как говорит. Деяния 3 глава, 26 стих. «Бог, воскресив Сына Своего Иисуса, к вам, первым, то есть к евреям, да, послал Его благословить вас, отвращая каждого от злых дел ваших». Благодаря Иисусу Христу мы сегодня, дорогие, повернулись к Господу, и мы, ну вот я не знаю, как вы, конечно, может быть, вы евреи из евреев, и фарисеи из фарисеев, и жили, и все у вас всегда там с Богом было. Но вот я, например, в 28 лет узнал о Боге. И буквально в 28 лет Бог взял меня, повернул к себе. Понимаете? И я обратился от той вот мертвечины, которая в моей жизни была, да, и где-то мне до сих пор нужно с какими-то вещами еще работать в своей жизни, да, но в целом я повернулся к Господу, и я теперь сегодня к Нему иду, то есть я на Него сегодня смотрю, и поэтому Бог говорит: к вам послал Бог, чтобы благословить вас. Я благословен. Как ты? Ты благословен? Аллилуйя! Аллилуйя! Так вот, кому-то Бог проявляет свое благословение лично. То есть это вот ты молился, и Бог тебе дал, открылся, я не знаю, там, может быть, ты молился, и Бог тебе слово дал, может быть, ты молился, и как-то каким-то чудным образом море раздвинулось, я не знаю, как было в твоей жизни, но вот, например, ко мне в больницу пришел Бог, и я это знаю, то есть и я пережил что-то от Него, чудо в своей жизни. Так вот, может Бог благословить лично, но может кого-то через людей, может быть. Да, и часто такое в нашей жизни бывает, что человек, знаете, пришел, конечно, может быть, даже часто не по своей воле человек это сделал, а от побуждения, от Духа Святого. То есть, по сути, по воле Божьей люди это делают. Они могут принести тебе слово, послужить каким-то даром, да, или принести какой-то дар. Ну, то есть, по-разному это может проявиться. Поэтому мы не... Писание говорит, мы не должны быть, в смысле, мы не призваны ругать, да, а мы призваны благословлять. То есть мы можем быть людьми, которые могут, если Бог сам лично это не сделал, то мы можем быть этим инструментом, который совершит волю Божью для определенного человека. Прийти, утешить, я не знаю, благословить чем-то, помочь чем-то, да. То есть поэтому вот так вот бывает. Мы должны благословлять.
И благословение, смотрите, оно приходит от Бога. То, что сделал я, такой добрый жест, воли такой, знаете, это я тебе дал, это Бог тебе дал. Это Бог вложил в твое сердце мысль, это Бог вложил в твое сердце желание встать, взять то, что ты имеешь, или там то, что ты духовно имел, или материально, и прийти и совершить это. То есть это Бог вкладывает свои желания в нас. Соломон, смотрите, как сказал однажды. Притча 10 глава, 22 стих. «Благословение Господне, оно обогащает, и печали с собой не приносит». Да, то есть это не твое благословение. Если твое, то это не прославляет Бога. Если Божье, то оно прославляет Бога. Тебе говорят спасибо, ты говоришь: о, не, это если бы не Бог, я бы точно к тебе не пришел бы. Мне так однажды сказал брат. И я понимаю, что оно действительно так. Потому что и я сегодня руководствуюсь желаниями, которые вкладывает сегодня Бог. Я о каком-то человеке, может, даже и не думал никогда, что ему нужна помощь. А Бог мне раз, и я поворачиваюсь, и беру то, что там вложил Бог, да, прихожу, и мне говорят: слушай, ты реально от Бога. Вот понимаете, ну в смысле не вообще, может быть, человек тебе это говорит, что ты реально от Бога, а на данный момент да. Понимаете, как одна сестра мне говорила, я там приду, что-то там благословила, она говорит: слушай, ты вот как всегда в нужный момент. Поэтому вот у нас вот так вот бывает. Оно, благословение Господне, обогащает и печали не приносит. Я хочу спросить, вот кого Бог благословлял? Давайте, аллилуйя, по 2 руки даже. Вот смотрите, кто плакал от этого? Вот, в смысле, кто был не рад? Да, вот прямо, вот, Боже, да зачем ты вообще? Нет, конечно, оно же обогащает и печали не приносит. То есть приносит что? Радость. Радость, что Бог, как у нас такое иногда понятие есть, да что Богу не до меня, да, люди так иногда говорят. И такая радость, что Бог там, загруженный работой. Я же не один такой, с нуждами. Загруженный такой весь работой, повернулся и сказал: слушай, вспомнил же молитвы сына моего, как помните, Корнилий молился, и Бог благословил так, что спасся весь дом его. Язычник, но спасся. Так вот он вспомнил, сын же молился, раз, бом, прилетело в твою жизнь, и ты радуешься. Аллилуйя. Так вот, итак, о чем мы сказали? Благословение, оно от Бога. От Бога, да? Благословение это как работа Божья, то есть в нашей жизни, словом или делом, да? То есть она проявляется. Как к нему относиться, к благословению? И вот с вами хочу быстренько пройти по одной истории. Это история из Писания, естественно, как бы, откуда нам еще ее взять, да? Чтобы посмотреть вот на то отношение, которое было у людей к благословению. И самая яркая история вот с таким вот отношением к благословению, она отражена вот в Бытие. Это вот в той истории, когда у Исаака, сына Авраама, да, сына обетования, родились дети. И кто знает, как звали детей Исаака? Иаков? Исав. Да, аллилуйя, молодцы. И вот, значит, у Исаака было 2 сына, они были близнецы, Писание говорит, да. Хотя, когда мы читаем, мы думаем, поразительное сходство. Один волосат, как, в общем, волосат, да, а другой гладок, да. И один, написано, любил охотиться, бегал по тайге все время где-то там, да, а другой сидел в шатре, читал это, вот, видать, книги, развивался. Айтишник, наверное, был. Вот, ну я шучу. И, значит, было 2 сына, 2 близнеца, Исав и Иаков. Исав был старше своего брата, то есть они близнецы, но Исав родился чуть раньше, да, потому что Иаков, Писание говорит, родился, ухватившись за ногу Исава, то есть он не стал там 20 минут, 30 выжидать, он сразу полез. Да, то есть я думаю, он с самого начала был не рад тому, что он вторым выходит. Поэтому он вышел вторым, и вот Исав, они возросли, подросли, да. И вот Исав однажды, история рассказывает о том, что я просто не хочу это много перечитывать. И вот однажды Исав, он
променял свое первородство своему брату за чечевичную похлебку. Пришел такой, знаете, уставший, а тут такой Иаков, который всю жизнь как бы думал о том, что, ну что ж, я всего лишь за пяту держался, первым должен быть. Первым. Кстати, интересно, это, конечно, мои мысли, но интересно, что когда родился Иаков, мать, то есть она получила Слово Божие, то есть от Господа, что старший будет служить младшему. Понимаете? То есть, хотя младший, он не имеет первородства, в смысле этой привилегии, которая есть в семье, то есть получить все. То есть господство, так скажем, своего рода, своего колена. То есть он его не может получить, потому что он не первороден. Но он думает об этом, судя по всему, потому что хитрый Иаков, он сделал так все, что он дождался такого уставшего Исава, а Исав, судя по всему, он не сильно как бы верил во все эти, так скажем, культуру, во всю эту, которая сложилась в семье и традиции. Что там первородство, там все это туда-сюда, что-то вот понавыдумывали, старческое какое-то, что-то какие-то... Вот знаете, вот у нас такое есть, это какой-то консерватизм, какая-то культура, какая-то предков, это уже все пережитки. Понимаете? Ну вот такой Исав был, очень прогрессивный. Очень прогрессивный. Да, и вот смотрите. Значит, он пришел, и брат ему предлагает чечевичную похлебку. И смотрите, что происходит. Он соглашается ради тарелки супа отдать свое первородство. Ну, а что такого? Сидим, я и Иаков. Тут же, это же, как бы, знаете, вот так вот. Ну, вот представьте буквально. Вот я, вот Иаков. Иаков предложил мне суп. Ну, я типа Исав, да? А вот Иаков. Он предложил мне суп и говорит, откажись от первородства. Ну, мы же тут вдвоем. Ну, ради шутки-то что, я жрать хочу. Извините вот за каламбур. Да забирай. Тебе как его... Наложить в пакет или что, первородство? Как ты мое заберешь? Ну, забирай, конечно, давай тарелку супа. Наелся и пошел. Проходит время. Иаков знает, что первородство теперь его. Может, это официально нигде не было за как-то, ну, знаете, там, как адвокаты, нотариусы подписались, как бы все, по рукам хлопнули, разошлись, да. Нет, ничего не было такого, знаете. И такое, знаешь, ну это же между нами, между братьями. Оно невидимо, тем более. Пощупать его нельзя. Это же первородство. Но смотрите, но вот этот момент, он показал отношение Исава к этому. И когда пришло время отцу Исааку благословить своего сына, благословение было принято, но было принято не первенцем, а тем, кто ценил первородство. Понимаете? То есть ценил все, что к этому прикладывается. Почему? Потому что первородство, дорогие, это благословение для того, кто родился первым в семье. И его нужно было принять. Но кто-то его не оценил. А Исаак оценил. То есть оно и по пророчеству-то и было его, пускай даже и с обманом, но оно произошло. То есть мы, конечно же, в этом тоже можем видеть, что Божья воля все-таки была на Иакове, да? Итак, Иаков ценил Богом данный порядок. И история показала, что Иаков был благословен. И смотрите, как выглядело благословение. 27 глава Бытия, если вы откроете, я прочитаю с 28 стиха, написано: «Да даст тебе Бог», Бытие 27, 28 стих, «Да даст тебе Бог от росы небесной и от тука земли, и множество хлеба и вина, да послужат тебе народы, и да поклонятся тебе племена. Будь господином над братьями твоими, и да поклонятся тебе сыны матери твоей, проклинающие тебя прокляты, благословляющие тебя благословенны». Вы представляете? То есть, да даст тебе Бог, и все поклонятся тебе. То есть, ты будешь старшим. Первородство, когда оно было на сыне, но еще не было, в смысле, выражено в полной власти, когда отец отлучался из дома, сын, вот этот, который имел первородство, он был полным представителем отца. То есть все, что делал отец, он все это мог сделать, поставить печать, распорядиться. Это было на нем. Никто не мог другой этого сделать. Поэтому и Исаак, он благословляет Иакова. Ты будешь главным. Но он не знает, что это Иаков. Он же думает, что это Исав. А Исав, хоть и был фактически первенцем, да, уже, получается, не является первородным.
Потому он просит у Исаака нового благословения для себя, потому что он же как бы старший, но его уже нет. И Исаак, он говорит, что нет у меня другого для тебя благословения. И смотрите, 38 стих этой же главы. «Но Исав сказал отцу своему: неужели, отец мой, одно у тебя благословение? Благослови меня, отец мой». И возвысил Исав голос свой и заплакал. То есть вот смотрите, насколько он осознал, что то благословение, которое было для первородного, оно ушло от него. Если бы ему было все-таки до конца безразлично, он бы даже не зашел в шатер и не сказал бы: да мне вообще ваши вот эти дела. Он заплакал, возвысил голос свой. Как же так? Подожди, я же думал, что я буду старший во всем. И я так пролетел. Но началось это не сегодня, а тогда. Потому что старшего, дорогие, благословение для старшего, оно одно. Благословить можно по-всякому, но уже не так, как старшего. И Иаков его все-таки благословил. Но это благословение сильно уже отличалось. Сильно отличалось. Оно отличалось тем, что он уже не говорит ему: да даст тебе Бог. Он ему уже говорит, что небо и земля тебе дадут. И мечом ты своим будешь жить. То есть в этом уже нет, по сути, того благословения, которое было у Иакова. И знаете что? Ему не понравилось это благословение. Писание говорит о том, что он решил после смерти отца, когда закончатся дни плача по нему, убью брата. Убью. Исав не заморачивался, дорогие, вот если смотреть на его жизнь, он не заморачивался верою своего отца, почитанием какого-то Божьего порядка. То есть он не парился, смотрите, первородством пренебрег, не ценил. То есть дальше написано, что он женился на каких-то хитиянках, на двух. То есть и эти хитиянки были в тягость своей семье. Этим решением он опечалил даже свою семью. Понимаете? То есть, и поэтому он уже не мог быть продолжителем рода Авраама. Потому что сам Авраам, помните, он говорит: не бери никакую для того, чтобы род его продолжить, но бери из дома моего. То есть из рода дома, да, его. То есть и поэтому он взял из дальних родственников, ну не настолько дальних, ну в общем из родственников взял. Исав, он вообще не думал об этом, просто сделал как хотел. И поэтому остался ни с чем. Вы помните, да, на кого чем-то похоже он? Как кто так жил? Самсон. Поступал по-своему, знаете, у него вот были какие-то понятия определенные, то есть как ему жить, вообще были рамки даже, а он все равно поступал по-своему. Так вот, Исав отличался, конечно, от своего отца и брата тем, что пренебрегал вот этим порядком, ценностями Божьими, в то время как те очень верили в Бога, очень верили, то есть во все это. Смотрите, Бытие, верили в благословение, то есть вот, которое Бог дает. Бытие, 25 глава, 11 стих написано: по смерти Авраама Бог благословил Исаака, сына его. Вы поймите, вот отец умер, сын вошел в благословение. Почему? Буквально, знаете, Бог, он, когда благословил Авраама, да, а потом благословил Исаака, он показывает, что я продолжаю быть с вами. Почему написано Бог Авраама, вспомните, да, Писание говорит, Авраама, Исаака и Иакова. То есть он говорит: я буквально с вами из рода в род. Из рода в род. И вот здесь, когда мы читаем 26 главу книгу Бытие, мы сейчас не будем ее читать, мы видим, что Исаак, веря Богу, сеял и получил во 100 крат. Да, там, где сеять, никто не сеял, то есть, а он сеял. Дальше мы видим, что Бог говорит: я благословлю тебя и умножу тебя. То есть он дает ему слово. И вот в это время, смотрите, дети-то уже подросли, Исаака. И что Исав, ему уже было 40 лет почти, что и Иаков, ему уже тоже, кстати, было 40 лет почти, да? Они же близнецы. Так вот, они оба видели, как Бог благословляет. Но Исав как-то к этому непонятно как отнесся, а Иаков, я думаю, ценил благословение Божие. Иаков видел, как Бог был благословен. И смотрите,
отношение к благословению Иакова мы видим в другой ситуации. 32 глава уже Бытие, с 26 стиха написано. И, в общем, он отправил стада, чтобы утешить брата Исава, чтобы тот его не убил, когда он возвращался уже с женой, да, со всеми, то есть у него уже большое семейство было. Вот туда стада ему отправил, своих же, чтобы сохранить, отправил через реку в другую сторону. И написано, сам остался один в это время. И в это время некто, написано, боролся с ним. И смотрите, с 26 стиха. «И сказал, отпусти меня, ибо взошла заря». Вот этот некто. Иакову. Иаков сказал, не отпущу тебя, пока не благословишь меня. И сказал, как имя твое? Он сказал, Иаков. И сказал, отныне имя тебе будет не Иаков, а Израиль, ибо ты боролся с Богом, и человеков одолевать будешь. Спросил Иаков, говоря, скажи имя твое. Он вроде сказал ему уже, да, что с Богом. И он сказал, на что ты спрашиваешь о имени моем? И благословил его там. Вот так, вот представьте просто, человек борется и говорит, не отпущу, пока не благословишь. Как я одного там человека, помню, слушал, там, раввина одного, ну как-то в свое время он такой говорит, что когда я думаю про Иакова, у него какая-то мания была прям на благословение. То есть это вот если в Писании смотреть на всех, ну как-то все как обычно, а у него прям, знаете, готов даже драться за благословение. Да, и вот такое отношение было, настолько ценно для это было вот для Иакова. Если он брата вот так вот вывернул, да, все, чтобы от первородства отказался. Поэтому, дорогие, сегодня для нас, как для верующих, конечно, тоже очень много значит благословения от Бога. И мы все жаждем Его, да? Хотим, молимся. Но, смотрите, размышляли ли мы как-нибудь о том, что благословение, оно же может с другой стороны прийти? Ну, в смысле, от Бога, но вот каким-то своим путем, да? И вот, к сожалению, у нас культура, наверное, такая, вот в какое-то время выпала из нашей культуры вот эта манера или культура благословлять. Допустим, мало кто вспоминает, например, вступая в брак, что нужно попросить благословения от родителей. Понимаете, там, прийти к родителям и сказать, еще до того, как сказали в ЗАГС пойдем, сказать, это мой там выбор, муж или жена, будущая невеста, да, там, благословите, папа, мама, там, ну, кто есть, да. Это, вот мало люди об этом думают. Или, например, там, от старших, внуки, например, могут подойти к своим бабушке, дедушке и сказать, там, например, благослови. То есть, и у нас же, вот, как у верующих людей, есть это вот призвание и власть благословлять. Или к пастору, к служителю церкви прийти и сказать, благослови. Сначала, как вот, знаете, бывает, пошел, врюхался, а потом приходим и что делать? Так, да, может быть, нужно было поговорить на эту тему как-то. То есть браки благословляем вот здесь вот тоже. Интересно, что тоже именем Господа. Ну а много же людей в мире, они же вообще в церковь не стремятся, чтобы как-то Бог благословил, да? И поэтому в какой-то момент просто, конечно, к сожалению, это выпало из нашей культуры. Но есть страны сегодня, да, в культуре которых продолжает существовать вот это вот, вот эта традиция, да, благословения, то есть от родителей. И, конечно же, оно даже, может быть, для кого-то имеет какое-то определенное значение даже вот в этом. Может же быть так, что не благословили. Может же быть, да. То есть поэтому и для детей, может быть, это вообще определяющим, благословят или не благословят. И знаете, вот в этом, кстати, интересно, вот выражается культура почтения. То есть когда ты к родителям приходишь и спрашиваешь, в смысле, одобряют ли они твои действия, твои решения. То есть это вот такое вот почтение. И, конечно же, я вижу, что народы, которые имеют такую культуру, такие традиции, то есть вот это почтение, они имеют благословение вообще в поколениях. Представляете, как
из года в год, из рода в род, то есть вот эти вот традиции переходят. И это не какой-то консерватизм, потому что вот прогрессивный Исав, то есть он далеко не уехал. А вот консервативный Иаков, он пошел далеко. Понимаете? То есть почему? Потому что для него было важно, что Бог определил. И вот Давид, кстати, вот интересно говорит, так, Псалом 108, 17 стих написано, вот он говорит нечестивым, и вот смотрите, нечестивый, если так подставить, да, возлюбил проклятие, оно и придет на него. Не восхотел благословения, оно и удалится от него. Так вот, вот это местописание, оно мне говорит о том, что вот люди, которые живут безбожно, они не могут как бы прилепиться к благословению. Почему? Потому что у них любовь в другую сторону. Поэтому они не вспоминают, то есть то, что нужно, чтобы там Бог благословил, там, чтобы там помолились за меня там, или еще что-то. Они просто живут своими усилиями, своими какими-то стремлениями. А праведники, они наоборот, хотят благословения. Почему? Потому что они Бога любят. И вот написано, благословение, оно не удалится от праведника, а удалится от человека, который нечестив. Нечестив. Итак, благословлять – это Божий замысел. И благословение – это Божья природа. Благословляя, мы можем уподобиться самому Богу. То есть у нас должно быть отношение, нам нужно благословение. Мы должны держаться за него, за благословение. Поэтому благословение очень важно не только для тех, кто благословляет, но и для тех, кого благословляют. Да? Простите, не только для тех, кого благословляет, но и того, кто сам благословляет. Писание, вот мы читали, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Я благословляю, чтобы быть благословенным. Поэтому, когда я произношу благословение, я получаю не меньше, чем тот человек. Не меньше, то есть. Почему? Потому что, вот смотрите, когда я творю добро, я в чем утверждаюсь? В добре или в зле? Вот и когда я произношу благословение, я также утверждаюсь в благословении. То есть в Боге. Почему? Я высвобождаю доброе, я сам утверждаюсь в добром. Да? Вот как неся свет, сам освещаешься. Да? Творя добро, сам одобряешься. Так вот выражение такое есть. Был такой философ Ницше, да? Он такую вещь сказал однажды. Каждый поступок продолжает создавать нас самих. Вот делаешь ты плохое, ты плохим продолжаешь быть. Делаешь хорошее, продолжаешь быть хорошим. Понимаете? То есть и ты как бы чем больше ты делаешь чего-то, тем больше ты возрастаешь в этом. В добром будешь возрастать в добром. В злом будешь возрастать в злом. Есть случаи, когда не всегда хочется, конечно, делать добро или говорить кому-то добро, какому-то конкретному человеку. Но смотрите, чтобы наследовать благословение, его надо высвобождать. Если ты хочешь жить в благословении, тебе надо его высвободить. Поэтому Иисус, он, помните, говорит, врагам, то есть мы должны что делать? Любить их? Да. Гонящих что должны? Благословлять. То есть вот не злом за зло, а тебе как бы зло, а ты вроде бы как бы и на тебе, да, по-хорошему. Поэтому мы должны высвободить добро. Но для того, чтобы его высвободить, у нас должно быть правильное отношение. Понимаете к этому? Третий момент. Как можно благословить человека? 1 Петра, 4 глава, 10-11 стих зачитаем. В Писании написано: «Служите друг другу, каждый тем даром, какой получил, как добрые домостроители многоразличной благодати Божией. Говорит ли кто, говори как слова Божии. Служит ли кто, служи по силе, какую дает Бог, дабы во всем прославлялся Бог через Иисуса Христа, которому слава и держава во веки веков. Аминь». Итак, смотрите, благословить можно и делом, и словом. Делом ты становишься благословением от Бога, потому что действуешь, как вот говорили, да? Каждый служи своим даром. Действуешь в даре,
по воле Божьей и с побуждением, мы говорили, Духа Святого. Да? По сути, это примерно так. Ты знаешь, что сделать, как сделать и для конкретно какого человека. Это благословение от Бога. То есть через твое дело. То есть то, что ты сделал. Поэтому Писание говорит, служит ли кто, служи по силе, какую дает Бог. Ты говоришь, как я могу ему послужить, у меня ничего нет. Ну правда ли ничего нет? Ну ты же, есть вещи, которые ты умеешь, или есть то, что ты имеешь. Никто же не заставляет тебя служить тем, что у тебя нет, а тем, что у тебя есть. Поэтому служи по силе, какую дает Бог. У тебя есть определенная сила. Возлюби Бога своего всем разумом, да, всем сердцем и всеми силами твоими. Какие у меня силы? Ну, конечно, моя сила может отличаться от твоей. Твоя может отличаться от моей. Но если посмотреть на свои силы, допустим, сколько у меня есть денег, сколько у меня есть времени, сколько у меня есть любви по отношению к какому-то человеку, сколько у меня есть усердия, то есть вот этим мы можем различаться. Но по сути оно у нас у всех есть. И мы служим этими силами, то есть какую дает нам Бог. Представьте человека, который полон жизни и сил, руки, ноги есть, но ноль. Не служит Господу ничем, только себе. А есть другая картина, допустим, я читал об этом человеке. Есть человек, у которого было парализовано, это я читал от другого, в общем, человека, которого мир считает инвалидом, а он себя так не считает. То есть, так вот, он рассказывает за одну женщину, которая была парализована полностью, и у нее работала, в смысле крутилась только голова и шея. Вот так вот. А так она полностью такая лежит и ничего, в общем, не двигается у нее. Много лет она в таком состоянии, я даже не помню, из-за чего у нее это произошло. Так вот, она христианка. Что она делала все эти года? Она пела песни, записывала на аудио, и в какие-то время назад, то есть где-то в 90-х годах, все воскресные школы, детские, в церквях, практически все знали ее песни. Почему? Потому что эти песни она пела для детей, и этим служила Богу. То есть любая церковь, она могла брать эти песни и вот у себя употреблять в церкви для детей, чтобы дети возрастали, вот как бы, вы же понимаете, да, что такое детские песни? Так вот, они вот возрастали благодаря тому, что она вот так просто напевала, лежала, и их записывали и транслировали там по церквям, в общем. Это один момент. Второй момент, она рисовала картины. Она брала кисть в зубы и просто вот рисовала картины. И этими картинами тоже прославляла Бога. И этот человек, который полностью лежал. То есть, и вот теперь представьте, у кого какая сила была Богом дана, и кто ее использовал, а кто нет. Кто нет. Поэтому служи по силе, какую дает Бог. Какую дает Бог. Я верю, что у тебя сил больше, чем у той лежащей сестры. Можно благословить, конечно, и словом. И вот благословить словом, вот я повторюсь, да, что это уже не просто пожелание, где мы концентрируем человека на том, что ему надо. Вот смотрите, я, допустим, говорю: Наталья, желаю тебе здоровья, желаю тебе того, и она думает: да, мне это надо. Успех, а мне нужен успех. Деньги мне нужны. Ну и, в общем, семейного счастья. Все мне это надо. И кому это не надо? Вот давайте, вот кому это не надо? Всем надо. И пожелание в этом и заключается, что ты просто говоришь человеку, концентрируя на то, что ему надо, он начинает думать об этом, кто-то остается в мечтах, кто-то начинает делать определенные шаги для того, чтобы это было в его жизни. Благословение же имеет другую, дорогие, концепцию и другую структуру. Мы, когда благословляем, мы не концентрируем человека на том, что ему надо. Мы концентрируем человека на том, кто это дает, на самом Боге. И благословение отличается тем, что ты не говоришь просто: желаю тебе только добра, и такого добра, и такого добра. Нет, благословение, оно звучит примерно так: я желаю тебе добра, но только оно звучит примерно следующим образом: да даст тебе Господь. Да, вот это и есть благословение, которое ты можешь высвободить в жизнь человека. По сути, ты в благословении, ты не говоришь, что Бог решит все твои дела.
Потому что Бог может и не решить все твои дела. Потому что Бог может вообще не решать для тебя ничего. Ты же понимаешь, как ты живешь, да, тоже. То есть в каком состоянии ты. Поэтому благословение, оно просто определяет, что есть тот, кто может восполнить всякую твою нужду, но прийти ты к нему можешь с собственной верой. И он это совершит. Я просто констатирую факт. Да даст тебе Господь, если ты будешь веровать. Да даст тебе Господь, если ты будешь доверять Ему. Да даст тебе Господь, если ты будешь в уповании на Него смотреть. Да даст тебе, то есть да устроит, да совершит, если ты будешь веровать. То есть мы направляем человека к Богу. Самое известное благословение, которое я хотел бы сейчас сказать вам, числа 6 глава. Вы его часто слышите, на причастии мы говорим, да? Смотрите, числа 6 глава, с 22 стиха написано. «И сказал Господь Моисею, говоря, скажи Аарону и сынам его». Кто такой Аарон и сыны его? Да? Это были священства. То есть священники должны были благословлять. Не сам Моисей выходить, а люди определенные для этого. Да? Он говорит, скажи Аарону и сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им, смотрите, да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да презрит на тебя Господь или начальство, или родственники. Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит начальство лицо, да, на тебя. Нет, Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Так пусть призывают имя мое на сынов Израилевых. И смотрите, и я благословлю их. Понимаете? То есть, конечно, это хорошо, когда мы говорим, ой, здоровье тебе, ой, еще что-то. Но и еще лучше, когда ты направляешь человека к Богу, говоря, да даст тебе Господь здоровье, да даст тебе Господь успех, да, во всяких делах рук твоих, да, то есть да даст тебе Господь. То есть, и смотрите, это очень, очень важно, то есть я думаю, для нас понять, что благословение, Господь, смотрите, сказал Моисею, начинается благословение со слов «благословит тебя Господь». Благословит тебя Господь. Благословение, дорогие, для нас оно только в Боге. И смотрите, Господь резюмирует, да, потом вот это вот. Так пусть призывают имя мое на сынов Израилевых, и я благословлю их. Вот так призывайте, и я благословлю их. И поэтому Петр, он сказал такие слова, которые я читал выше. Он говорит, говорит ли кто, когда словом, говори как слова Божьи. Не надо выдумывать от себя. Не надо, то есть ты верующий человек. Вы знаете, вот я могу благословить верующего, сказать ему, да, и верующий меня поймет, что я сказал. Он даже, может быть, не акцентируется, что я сказал, да благословит тебя Господь. Он будет думать, что просто, что это должно произойти, да. Вот неверующему вообще надежду нужно дать. И когда ты говоришь, да благословит тебя Господь, человек должен увидеть, слушай, мне никто не поможет. Только Бог. Только Бог может прийти и изменить мою жизнь, изменить мои обстоятельства. Поэтому он говорит, говоришь ли как? Говори как слова Божьи. Это примерно так. Желаешь ли что? Желай как Слово Божье, говорит. Поэтому мы друг другу отсылаем местописания какие-то, да, поздравляем там. Почему? Как Слово Божье говорит. Аллилуйя. Вот теперь вот в этом свете, что такое благословение? Да, в свете того, как мы к нему должны относиться, и в свете того, как мы можем благословить, смотрите, о чем говорит Давид в 22-м псалме. Он говорит, псалом Давида, «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». Буквально, дорогие, если сегодня смотреть вот в свете того, что я говорил, Давид заявляет, только Бог меня может благословить. Господь мой пастырь, и я ни в чем не буду нуждаться. Все благословение, оно приходит только в мою жизнь. Давид говорит, от Господа, от Господа. Он меня благословляет. И это взгляд его. Я так смотрю на Бога, как того, кто дает мне все. Только Он. Иеремия 17 глава 5 стих. Так говорит Господь, проклят человек, который надеется на человека и плоть делает своей опорой, и которого сердце удаляется от Господа. Итак, смотрите, человек, который надеется на человека, он проклят. Почему? Потому что человек подставить может легко. Я могу много надеяться на кого-то, но
И я не, не всегда вижу, как мои ожидания оправдываются, то есть в смысле реализуются, понимаете? Потому что люди, они могут буквально где-то соскочить, где-то забыть, и это не произошло, то есть ты это не сделал. И Бог говорит, проклят человек, который надеется на человека. И еще хуже всего, когда ты надеешься на человека, который может прийти тебе помочь чем-то, деньгами тебя подогреть там, или еще что-то, в это время, смотрите, написано, у которого сердце удаляется от Господа. Ты не прилепляешься к Нему, ты удаляешься от Него. Поэтому и Давид говорит, Господь мой пастырь. Все, что я имею, все, чем я благословен, это Бог мне дал. Это не люди помогли мне дойти до этого, это Бог все сотворил. Понимаете, Бог все мне дал. И если я думаю по-другому, то Писание говорит, сердце мое начинает удаляться, если я думаю, люди мне помогли добиться этого, люди меня привели сюда. Это Господь. Это Господь, понимаете? И я не хочу, чтобы наше сердце, оно удалялось от Бога, потому что когда сердце удаляется от Бога, дорогие, извините, но это так, ты уходишь на пути проклятых. Безбожники, они ходят по путям проклятых. Люди, которые чтят Бога, у них пути прямые, пути Божьи, пути благословенные. Поэтому в Писании написано, избери либо проклятие, которое Он высвободил, да, либо жизнь. И мы выбираем, то есть каким путем нам идти. Поэтому пусть наше сердце, дорогие, оно никогда не удаляется от Господа, а только к Нему прилепляется. Поэтому, дорогие, благословение – это не просто согласие, да, с чем-то или одобрение там чего-то. Это молитва, буквально молитва, которую мы высвобождаем, провозглашаем, что только Бог может благословить. Поэтому, когда мне приходят сюда люди, знаете, они говорят, пастор, благослови наш брак. Ну, я говорю, конечно, давайте будем, ну там, мы проходим какие-то уроки, мы идем к этому, да, то есть, и потом момент венчания, все, вот здесь, на глазах церкви все творится, да, а не где-то там в темном углу, потому что люди во свете, они не должны прятаться, они должны выносить это в свет, то есть, и мы делаем это все во свете, и смотрите, когда они стоят уже здесь перед алтарем, да, я не выхожу и не говорю, во имя Николая Олеговича, там, или, знаете, там просто, я желаю вам, пусть у вас будет все хорошо. Вы такие хорошие. Я часто такие, кстати, поздравления слышу. Выходишь, говоришь, мама, папа, там, выйдите, поздравьте. Ну, пусть у вас все будет хорошо. И вот, как бы, вот в целом вот оно вот такое, ну, более или менее. Но я же должен благословить, понимаете, не просто там самим собой или еще там как-то. Я должен показать им, что вот как место Писания, веревка втрое скрученная не скоро порвется, помните? Я должен показать, что есть место Богу в их жизни. И я, конечно же, призываю имя Господа и говорю, да благословит вас Бог в момент вот этого вот венчания, понимаете? Призываю, да благословит Господь, да будет посреди вас, чтобы люди, которые, когда что-то случилось в браке, они не говорили, это пастор виноват, он нас тут свел, как бы, понимаете? Они говорят, слушай, у нас в семье что-то не так, но Бог благословил нас, и служитель сказал, ну какой-то, да, там, кто там венчал, что Бог посреди нас, поэтому он может нам обернуться, не друг к другу, да, а к Богу теперь каждый лично, и призвать Его, чтобы Он помог нам решить проблему какую-то, отношения какие-то там, которые как-то не туда пошли, понимаете? То есть я по сути показываю, что Бог, Он есть посреди вас, обратитесь к Нему, и Он решит все ваши проблемы. Все ваши проблемы, если вы сами обратитесь к Нему. И также в жизни, дорогие, Бог благословил нас в Иисусе Христе, но можем мы это себе принять только через благословение. В смысле, через веру нашу в это благословение. Аминь? Через веру. Поэтому я молюсь Богу, чтобы Бог благословил. Поэтому, если сделать краткий вывод, благословение оно от Бога, аминь, благословение оно важно, то есть у нас должно быть отношение к нему важно, и благословлять мы должны так, как благословляет Слово Божие, аминь. Давайте встанем и помолимся. Мы вот молились сейчас за Израиль, как бы благословляли,
То есть мы должны, дорогие, призывать Бога, не просто дать доброе пожелание, но призвать Бога и человеку просто показать путь того, откуда приходит благословение. Я хочу помолиться. И есть такая молитва, новозаветная молитва благословения. И я вот хочу ей еще помолиться. Это 2 Коринфянам, 13 глава, 13 стих. Апостол Павел говорит, благодать, он заканчивает послание свое, и главу или послание заканчивает и говорит, благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами. Да, это вот такое вот новозаветнее благословение. Поэтому давайте помолимся, и пусть у нас будет понимание, то есть какое оно благословение, то есть и как мы его можем высвободить, да, в жизнь каких-то других людей. То есть чтобы люди, они могли, как сказать, увидеть надежду в том, что ты говоришь. Особенно, знаете, это работает, когда ты с неверующими. То есть ты благословляешь их и буквально направляешь их к тому, у кого все ответы. Аминь. Поэтому, когда в числах идет благословение, да благословит тебя Господь, а кто еще иначе? Если ты будешь смотреть в другую сторону, Господь тебя не благословит. И сохранит тебя Господь. И лицо свое обратит Господь, то есть не кто-то другой. Тебе нужен только Господь. Аминь. Поэтому, Господи, Отец, благодарим Тебя. Благодарим Тебя за благодать и за милость Твою, Боже, с которой Ты пришел в нашу жизнь, за всякое духовное благословение, Боже, Отец, которое мы имеем в Иисусе Христе, в небесах написано, Боже. Господи, мы благодарны, Боже. Благодарны, Господи, что Ты сделал нас благословенным народом Твоим, Боже, во имя Иисуса Христа, одарованным, Боже, всем, что нам необходимо, всем, что нам нужно, Господь, во имя Иисуса Христа. Поэтому я благодарю Тебя, Господь. Благодарю Тебя за церковь, Господи. Благодарю Тебя за Слово, Боже. Благодарю Тебя, что через Слово Ты и через, Господи, Иисуса Господа нашего Ты высвобождаешь эту благодать свою в нашей жизни, Господь, во имя Иисуса Христа. Любовь, Боже, Бога Отца, Господь, и общение Святого Духа, Господь. Ты высвобождаешь, Боже, в нашей жизни, чтобы они были посреди нас, Господи, и во всем, Боже. Во имя Иисуса Христа, Господи, благодарим Тебя, наш Отец, Господи. Благодарим Тебя, Господи, к тому, что Ты, Боже, через Слово призываешь нас быть единомысленными, сострадательными, Боже, братолюбивыми, милосердными, Боже, дружелюбными, смиренно мудрыми, Господь, не воздавать злом за зло или ругательством за ругательство. Но, Господи, наоборот, призываешь нас благословлять, Господи, показывая в этом наше призвание, чтобы мы могли жить, Господи, в благословении. Поэтому, Господи, я благодарю Тебя, что в то время, когда я вижу какую-то несправедливость, вижу какую-то неправду, Боже, вижу, Боже, какие-то непонятные, Боже, для меня дела, Боже, я в это время могу благословлять, Господь. Благословлять, Боже, во имя Иисуса Христа. И пусть мне не все понятно, но я знаю, что Ты стоишь над всем, Господь. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Ты стоишь над всем, Боже. И я должен, Боже, и могу высвободить благословение, Боже, чтобы, Боже, жить в Нем, Господь, во имя Иисуса Христа. Это утверждает меня в Тебе, это взращивает меня в Тебе, Боже. Твоя природа, Господь, она утверждается, Господи, внутри меня. И я благодарю Тебя за это. Я прошу благослови Твою церковь, Господь, чтобы она всегда была способна благословлять, Господь. Благословлять Израиль, благословлять свой город, Господь, благословлять свою страну, благословлять своих соседей, Господи. И не так, что, Боже, мы говорим, да пусть будет благословена эта сестра или тот брат. Нет, мы должны высвободить благословение, Боже, и пожелать, Господи, Боже, чтобы Бог дал им, Господи, мудрость, милость, Господь, любовь свою пережить во имя Иисуса Христа, спасение дал им, Боже. Благословлять должны, Господи, а не отмахиваться. Во имя Иисуса, Боже, Господа нашего, мы благословляем Твое святое имя, Боже. Мы благодарим Тебя. Мы благословение, Господь. Аллилуйя, Боже, для этого мира. Аллилуйя. И поэтому мы будем благословлять. Аллилуйя. Аминь.